Что это делаешь а это что такая вот уж понабирала. ты там и на балконе кругом это ты вчера понабирала конечно ну молодец вот там такая очередь стоит за водой тут же колонка напротив магазина я мяса я иду в магазин там натачиваю там колонка такая и там очередь стоит Ужасно, у людей нема не мыться, не, туалет смыть. Представляешь, не туалет смыть, не ни помыться, ничего. Да, это вообще. Самолка, так я и не подивилась кино. Ты пошел, я зашла водички попила, думаю, я же на паузу поставила. Ключаю, а там вот той черт плыве. Подставка такая, что она на голове компьютер. И все, и кончилось. А по до утра была пауза, и я утром встала, включила, и кино продолжается. А это все. И как черт забирает, зато уйти мне идет. Иди включай. Сейчас. Сейчас. Все написано, что делать. Там, там, написано, там написано, куда я Не написано. Тут не надо ничего бачить, ты должна понимать. Господи, да когда же закончится цей ужас? Давай, давай, нет времени у меня. Времени нету. У меня времени нема. Учить тебя по 20 часов каждый день, как телевизор включать. Давай в темпе. Ногами, ногами ходи, ногами, без рук. На ноги опирайся. Сейчас. Что ты сделала, что? Дальше что надо нажать? Кабель А как кнопка? Уверху Ищи Дивись вот туда И довись, где та кнопка находится Ну, он кабель Ну И там рядом Налево По центру По центру, то по центру ты же видишь центральные кнопки. Не туда ты нажала. Надо какую кнопку найти? Не надо выключать. Какую кнопку надо найти? Как она называется? Домик. Где он находится? Яка кнопка по счету снизу? Снизу, яка кнопка по счету? Ну, это назад. Снизу по центру. Снизу до верха. Какая она кнопка по счету? По счету, если снизу считать. Оце, оце, оце. Снизу, какая она по счету, я спрашиваю. Ну, второй сверху. Яка она по счету снизу? Снизу. Вторая. Вторая это центр. Снизу вверх считай. Снизу вверх считай. Какая она по счету? Снизу вверх? Ну, снизу вверх посчитай по счету. Какая кнопка кабель? Домик где находится? Вторая. Снизу вверх. Подходи. Подходи к экрану. Считай. Где нижняя кнопка? Самая нижняя. По центру. По центру. Нижняя. Считай вверх. Нет, внизу первая кнопка. Не, Ни, нижняя. Ты что, не видишь? Раз. Дальше считай голос. Раз. Дальше считай. Два. Дальше. Три. Дальше. Четыре. Якова на по счету. Четвертая. Так а что ты говоришь вторая? Четвертая. Она четвертая снизу. Снизу. Ищи на пульте четвертую снизу кнопку. По центру четвертая снизу. О чудо! Теперь что? Зачем ты руку убрала? Я тебе что говорил? След ты, на... ты нажала вот эту кнопку. Чтобы... Да, да, да. Под... Теперь тебе надо подняться вверх. Подняться вверх, она сразу под ней. Вот ты нажала вот эту кнопку. Вот ты нажала домик. Да, да. Теперь вниз на одну спускайся. Да. Это ты нажмешь стрелочку вверх. Нажимай. Вот ты поднялась вверх. Дальше что? Теперь тебе надо выбрать, а выбрать это центр, это еще одна кнопка вниз. Вот, нажимай. Вот ты выбрала YouTube. Вот это так. Ну а как, мам? Да потому что ты не те кнопки нажимаешь. Значит выключи, остановись, посчитай. Кабель, видишь кабель? Значит кнопка. Раз, два, три, четыре. От зеленого четвертую отсчитала ровно по центру. Не сбоку, а по центру. Вот, раз два, три, четыре. Нажала. Вот. Ведь теперь тебе надо подняться вверх. Нажала вниз, опустилась. Нажала вверх. Теперь тебе надо выбрать И еще вниз. Это центр. Вот ты нажала центр. Понимаешь, только вот нажми нормально. Центр. Все. А теперь ищи правую. От центра вправо кнопка сразу. Никуда палец бросать не надо. Вот острая драма, любовь, дабы найти место. Вот. Нажали, вот она. Вот. В центр нажала дальше. Ну что ты не понимаешь? Ма, паузу два раза я тебе нажму. Тебе кино не идет, потому что ты, значит, не паузу нажимаешь. Значит, какую-то другую кнопку. Значит, надо искать паузу. Она вторая снизу. Центр, втор... это, это центр ставить на паузу. Она вторая снизу. Вот сядь и посмотри. Сядь. Какая, а теперь слушай внимательно. Какая по счету кнопка назад снизу? Какая она по счету? Вторая. Где кнопка назад? Назад он напишет. Какая она по счету снизу? Первая. Первая. Что ты говоришь вторая? Первая слева. Первая слева. Еще раз. Вот эта кнопка назад. Ты вышла сюда. Ага. Какая... Вот тебе надо этот фильм, мы с тобой выбрали. Какую фи кнопку надо нажать по центру, чтобы выбрать этот фильм? Мы уже его выбрали. Надо нажать какую кнопку? Мы уже его нашли. Этот фильм какую кнопку, чтобы смотреть? Надо. Чтобы смотреть? Налево. Чтобы смотреть, налево надо? Вторая кнопка. Снизу. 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 Центр. Вот. Ты центр прекрасно. Вот, теперь еще два раза там нажми. Еще раз. Пауза, все. Туда же нажмешь. Вторую кнопку снизу нажмешь. Чтобы снять паузу, потом нажмешь вторую кнопку снизу. Это будет центр. Поняла? Ну что ты хекаешь? Ну что тут непонятно, ма? Я не знаю. Я к черт забираю. Это что мне не надо. Понимаешь? Да не черт забирай, ты не делай что. -то. Сядь, остановись и подумай. Подожди, где я нахожусь? Что мне не надо? Включить фильм? А я Значит, не седала. Значит, потыкала как бестолково, и, и, и пошла. Понимаешь? Потыкала, как бестала, пошла. Понимаешь, что ты сделала? Как бестолково, потыкала и пошла. Понимаешь, не хочешь думать? Ты не хочешь думать? Ой, понимаешь? Я не, я хочешь я думать. Я. не хочешь думать? Я ты я. не хочешь думать, говорю? Да не думаю. хочешь. Не хочешь ты думать? Вот, а теперь зайди мне в телевизор и найди мне фильм. Я посмотрю, как ты думаешь. И сама, и все говори, что я делаю. Рассказывай. Рассказывай, не хэкай. Не надо мне рассказывать. Ты рассказывай, что делаешь ты. Все рассказывай. Нажимаю, телевизор включай. Нажимай. Дальше. Не нажала ты ее. Вот так ты думаешь. Нажала. Что ты видишь? Кабель. Что надо нажать? Ищи кнопку, рассказывай мне. Все, рассказывай. Кабель. Нажать домик. Где он находится? Рассказывай мне. Раз, два, три, четвертая кнопка снизу. Делай. Теперь что надо делать? Дальше рассказывай. Так, коробка. Теперь нам надо выбрать YouTube. Дэвин находится? YouTube находится в этом ряду. В верхнем. В верхнем ряду. Что надо нажать? YouTube. Что надо нажать? Вверх. Где находится? Сейчас ты находишься палец на кнопочке домик. Где находится стрелочка вверх? Где находится стрелочка вверх? Кто, кто? Стрелочка вверх. Стрелочка вверх над домиком. Над или под? Под. Вот. Посмотри сюда, для тебя рисовали. Значит, что надо делать? Рассказывай мне. Нажать Кнопочку под домиком. Да. Нажимай. Кнопочку под домиком. Сейчас твоя рука была на руке домик. Дальше что надо нажать? Кнопочку под домиком. А теперь центр. Девин находится. Еще ниже. Центр ниже этого. Ниже стрелочки вверх. По центру. Ниже стрелочки вверх. Втор... Какая она по счету снизу? Какая по счету снизу кнопка? Центр. Центр. Вторая. Ищи вторую снизу, если так не понимаешь. Вторую снизу ищи. О чудо. Теперь что надо сделать? Теперь выбирай. С левой стороны. С правой. То есть с правой стороны фильм. А не Нажимай стрелочку вправо. Так. Теперь что надо сделать? Нажимать. Теперь что надо сделать? На центр. Нажимай, возвращайся в центр. И паузу нажми. Туда же два раза. Еще раз. Все. Ну, написано все. Выбирает у нас центр. Да, центр выбираем. Поднимает, опускает в стороны стрелки. Самалка, когда ты сидишь, все получается. Тебе нема, як черт, грая, Мама, да? это болезнь. Это ты дожралась своим сахаром, понимаешь? Ты доигралась сахаром. У тебя старческое слабоумие. Я тебя поздравляю. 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 А теперь ты скоро начнешь срать и мазать стены говном. Понимаешь? Бо ты не будешь знать, что тебе делать со своей жопой. Как тебе? Ну, что я буду говорить? Потому что дальше будет хуже. Чего ты не можешь понять, что стрелочка вверх, надо нажать стрелочку вверх. Чего ты не можешь понять? Если тебе надо нажать вверх, надо стрелочка вверх. Где она находится, какая по счету снизу, ты не понимаешь. А потому что дальше так мозги, ты не будешь понимать, что надо жопу потереть, кинуть и нажать кнопку. Ты будешь жопу подтирать, бросать идти и идти стены мазать говном. Понимаешь? Потому что не будешь понимать. Откуда я знаю, чего люди стены говном мажут? его на часу. Подойди, посмотри, нажми паузу, пропусти рекламу, а потом ты увидишь, сколько там время. На сколько. Чтобы пропустить, надо нажать центр. И еще раз центр нажми. Нажми еще раз центр. И там время. Справа. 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 Давай. Еще раз надо центр нажать. Так время не показываю. Только когда полоска вот это внизу, тогда показываю время. Вот она справа в конце. 10 часов 18 минут. Вот оно время. Вот оно. Вот оно время. Вот это будет 10 часов. Да. А ты, ты сказал, 36 часов. Я пошла воды попить, приходу, черт, а так плывет. Ты в центр не нажала, всего лишь. Ты не нажала центр, а центр у тебя находится второй снизу. Понимаешь? Вот это, да? Ну да. Это центр. Нажми паузу. думать, надо рассуждать. Я сейчас зашла. Кабель не подключен. Где эта кнопка? Раз, два, три, четыре. Нажала, посчитала. Теперь мне надо подняться вверх. Где кнопка вверх? Ага. Под, под, под домиком. Значит, опустилась. Теперь мне надо выбрать центром. Центр под стрелочкой вверх. Рассуждай вслух, и ты не заблудишься. Если ты будешь рассуждать вслух, ты не заблудишься. Ты что, не можешь, так ты на язык, языка-то, и, блядь, а помело, понимаешь, язык. Теперь выключай и все заново мне делай. Давай, у меня нет времени заниматься этой херней. Включай мне, рассказывай, что ты делаешь. Выключай телевизор и включай заново. Комментируй. Нажимаем красную кнопку. Мне рас... Просто Включаем говори вслух. Включаем телевизор. Кабель. Мужчик, чтобы под домиком надо нажать. Посмотри вот туда, на меня не смотри. Под домиком, Чешона, посмотри туда. Назад. Посмотри, что написано. Ну, центр. Напротив меня центр. И что? Яку кнопку надо нажать, когда кабель? Там написано, смотри, говорю. центр. Так. Кабель куда? Там написано. Ну что там написано? Там центр стоит. Что там написано? Читай, подходи. Подходи, читай. Читай все, что написано. Вот Нет, ниже, там, где написано. Домик, под домиком. Что напротив домика написано, стрелочка? Что обозначает домик? Кабель. В тебе что там написано? Кабель, антенна. Что надо нажать? Домик. А зачем ты говоришь под домиком? Ну домик же надо. Ищи домик, где он находится? Что ты нажимать будешь сейчас? Домик находится снизу четвертый. Включай, выключай телевизор, опять включай. Садись опять на место. Два. Садись, два. Садись на место. Заново делай все. Рассуждай, давай. Включаем телевизор, красную кнопку. Потом кабель, да убрать. Рассказывай, что ты будешь делать. Рассказывай. Кабель надо убрать. Кабель находится под домиком. Нет? Кабель. Раз, два, три, четыре. Кабель четвертый. Четвертый домик четвертый. А по домиком стрелочка. Зачем она тебе? А? И шо? А под стрелочкой центр. А под центром стрелочка вниз. И что дальше? Я спрашиваю, какую кнопку надо нажать? Центр. Нажимай центр. Нет. Какую надо было кнопку нажать? Назад. У тебя был кабель. Проблема кабель. Какая кнопка у тебя обозначает кабель? Вот цель кабель. Так. надо нажать первую кнопку от центра вниз. Покажи ее руками. И что ты, что будет, если ты нажмешь вниз? Не Не а где написано кабель? Вставай! Кабель осел. Так что надо нажать? Домик. Но какого ты хуя не кажешь? Зачем ты кажешь стрелку вниз нажать? Ну написано же кнопка кабель. Вот стрелочка кабель. Вот эта кнопка. Когда вот тут кабель, вот кнопка. Написано же кабель. Понятно. Что ты не можешь понять? Садись, выключай телевизор заново. Что ты не можешь понять? Рассказывай мне все заново. Включаем красную кнопку телевизор. Да. Там стоит кабель. Это не всегда, может быть, сразу YouTube попадешь. Да. Такое бывает. Кабель. Надо нажать домик. Домик нажимаем, чтобы убрать кабель. Да? Девин Де находится домик. Домик находится четвертый снизу. Четвертый. А Девин справа находится, числе слева. По центру. По центру, правильно. Четвертая кнопка снизу по центру, вверх. Наверное, Считай заново. Снизу четвертая кнопка. Теперь что тебе надо сделать? Теперь мне надо в YouTube. Дальше рассказывай. То, щоб попасть в Ютуб, надо нажать кнопочку по центру. Яку кнопку надо треба... де ти знаходишся? Я находю сюди. А где надо тебе отчутиться? А мне вверх надо. То что надо нажать? Что надо нажать? В вверх. Какая стрелочка по счету вверх? Вот А вверх была всего лишь под домиком. Ты видишь, где стрелочка вверх находится? Вот а -а -а. сюда смотри. Где находится стрелочка вверх? Под домиком. Так что тебе надо было нажать? Ее надо было. Так айкот и, и хрена не сделала. Так. Теперь под домиком. Под домиком. Под. А, я... а ты над. А... Оно же вниз идет кнопка. Вот это и есть, мам, бестолковость твоя. Это всего лишь ты домик нажимаешь. Без конца. Ты парни так, да. Прямой эфиру. Я долго буду сидеть ждать. Даю тебе еще последний шанс, и разбиваю пульт. Выключай телевизор, включай заново. Я разбиваю пульт. Давай. Я разбиваю пульт, давай, выключай, включай телевизор. А шо, Я разбиваю пульт, говорю. Выключай телевизор. Выключай телевизор, говорю. Заново делай. Я не шучу, разбиваю пульт. Шутки кончились. Сам, давай, говорю. Давай, говорю. Там есть новый пульт, тебе, на на Все, а тебе не надо. Все, тебе не надо. Ты не умеешь пользоваться. Олег, брат, ты не умеешь чепух, пользоваться, а? давай. Там кажут, Олег, чепуха той пуль. тебе не надо, я тебе уже объяснил, век сумасшедшему человеку. Давай. Так, теперь куда? Прямой эфир опять. Где ты находишься сейчас? Прямой эфир. Он, Нет, ты не в прямом эфире. Ну в Ютубе. В Ютубе. Что надо нажать теперь? Теперь нажать, чтобы вот тут кадры были. Что надо нажать? нажимаешь что ты смотришь и вот этот фильм что мы выбирали если ты не хочешь его смотреть куда надо нажать Як я не хочу назад дай кнопка назад коло этого коло центра влево Никола Центра, смотри, где она находится. Она первая снизу слева. Слева, да. Первая снизу слева. Mm. Первая снизу слева. Первая mm. снизу слева. Слева. Mm. Ну, первая снизу. Вот я да. Нажимай нажимаю. От ти вернулась назад. А тепер оце, на правій стороні кадри. Ось, яке мені кино. І ще це тепер. Це Я плохо бачу, а це не Юлька. Юлька. Мамі, все, я пішов. У Мен, мене нема сил. У мене нема сил.